Итак, у меня после переворачивания ограничителя получился обратный результат. То есть был маленький, ну не то что маленький, как бы щелчок неприятный, а появился более громкий и два менее громких щелчка. Вот такого плана. А самое большое, что мне не нравится, это какое-то подпрыгивание двери появилось. Вот, даже слышно. Может и видно. Бум-бум. Так что мне не помогло, короче. Буду делать обратно сейчас все это, как было с завода. Так что как-то так.